Корабль тонет не из-за воды, которая вокруг него, а из-за воды, которая попадает его внутрь. Запомните и обдумайте эту фразу и подумайте, какой уровень стресса влияет на ваше состояние и на ваши чувства. Ведь масштаб проблем, которые способны вывести человека из себя, определяет его калибр личности. Так вот, вопрос в том, какой масштаб проблем выводит вас из себя.